Прежде чем что-то отремонтировать, надо это доломать. Доломал я вчера. Сгорели все диоды и резистор. Сегодня ремонтирую. Ну, я заварил. С одной стороны, швы говно. С другой стороны, в этом что-то есть. Теперь он не так плохо выглядит. Стоковые диоды я выпаял и поставил нормальную 12-вольтовую ленту. От регулятора пришлось отказаться из-за просадки в 2,4 вольта.